Доброго ранку! А тепер скажіть ви. Діти, давайте згадаємо, що ми з вами учили на попередніх уроках. Вспомнімо, що ми учили на предыдущих уроках. А ми з вами вчили три зимових місяця. Ми з вами вивчили три зимніх місяця. Прочитайте ще раз зі мною назву місяців. Перший місяць у нас декабрь. Давайте прочитаємо Грудень. И раз грудень. Молодцы. Второй месяц у нас январь, на украинском січень. Сичень. И третий месяц февраль, а на украинском звучит лютый. Повторить земною. Лютый а теперь скажите вы, грудень, січень лютый. Вспомним, что мы можем делать зимой? Начнем отвечать так. В можно. Спускатися з гірки? А тепер скажіть ви. Взимку можна кататися на ковзанах? А тепер скажіть ви. Взимку можна кататися на санчатах? Скажіть ви. А ще взимку можна ліпити снігову бабу. Скажіть тепер ви. Взимку можна, діти, гратися у сніжки. Слова, які ми з вами вчили, будемо проговорювати разом. Слова, которые мы вместе с вами учили, будем проговаривать вместе. Слово свято праздник. Скажите вы свято. Следующее слово новый рик. Это новый год. Следующее слово витаты. Поздравлять! Следующее слово Подарунок, Подарок, Ялынка, Елка, Игрошки, Игрушки, Лихтарик. Фонарик. Дед Мороз и Снегуронька. Святкуваты. Это праздновать дети. Новоричный новогодний. И еще одно слово ⁇ готуватыйся ⁇ Готовиться. Эти слова вы проходили на прошлом уроке, а сегодня мы поговорим с вами о праздниках и в ваших книжечках на странице. Сорок семь записаны два новогодних праздника. Откройте страницу сорок семь. Внизу вы прочитаете два новогодних праздника. Вместе со мной читаем. 31 грудня, 31 декабря. Новый рик. Новый год. И второй праздник. седьмое сечня. 7 января. Рездво Христовое. Рождество Христово. Ребята, зимой много праздников. Недаром говорят в народе, зима пришла и праздночки впривела. Но вы должны запомнить только два названия праздников. Это Новый Рик, Новый год, и второй праздник – Рездво Христове, Рождество Христова. Проговорите еще раз со мной эти два праздника. Новый Рик, Рездво Христовое. Молодцы, ребята! На ці праздники ми очень часто слышим о том, що діти, взрослые ходять, калядують, посівають. От таку колядку, діти ми з вами зараз прослухаємо. У вас вона на сторінці 47 вверху. Будь ласка, прослухайте. Прослушайте колядку, которая у вас написана на странице 47 вверху. Я ее сейчас буду читать. Колядка, колядка. Я маленькая девчинка. Як у Поли квиточка. Коляду вам спеваю, Христа прославляю. С рездвом тут до вас пришла. Божу радість принесла. Христос народився. Перед тем, как мы вместе с вами еще раз прочитаем, я переведу вам ее. Калятка звучит на русском языке так. Я маленькая девочка, как в поле цветочек. Коляду вам пою, Христа прославляю. С Рождеством тут к вам пришла, Божию радость принесла. Христос родился. Берем теперь книжки. Страница 47. И вместе еще раз Попробуем прочитать эту калятку. Я маленькая девчинка. Я у уполи квит. Точка коляду вам спиваю Христа прославляю. З Різдвом. тут до вас пришла. Божу радость принесла. Христос народився. А тепер, діти, можете поставити відео на паузу і ще один раз уже без мене прочитати колядку. На сторинце 47. Еще раз без меня прочитайте эту колядку на странице 47, а для этого поставьте видео на паузу. В завершении урока вспомним, а как же мы идем колядовать и щедровать. Мы прочитали колядку, а теперь давайте скажем, что делают дети на сторінці 48. Что делают дети на странице 48. Откройте ее, и мы скажем вместе с вами. На русском я бы сказала «Дети идут колядовать». На украинском это будет так. Диты идут колядуваты. Давайте вместе скажем. Диты идут колядуваты. Ребята, в давние времена дети ходили каледовать, щедровать, посевать пешочком, а вот сегодня нам пропонуют, предлагают угадать, вгадаты, на чем можно проехаться сегодня, когда ходим каледовать. Прослухайте загадки! Видгадайте. Эти загадки у вас на странице 49. На чем уж можно добираться? На чем можно добираться? У мисти вин по рейках ходить. В городе он по рейкам ходит. Вин народ с работы возить. Он народ с работы возит. На дорозе не зевай, еды часто тут. Как вы думаете, ребята, какой транспорт едет по Рейкам? Этот транспорт называется трамвай. Запомните. И вторая загадка. В гору Ришкой. И в дорогу вырушая. Вверх рога он поднимает, И в дорогу он выходит. езды только у местах в будние дни и по святах. Ездит только в городах в будние дни и по праздникам. Какой это транспорт, ребята? Это троллейбус. Значит, добираться мы можем трамваями и тролейбусами. Ну, конечно, вы мне скажете, что еще можно и такси вызвать, и на машине поехать. Я с вами полностью соглашусь, но в книжке нам предлагают проехаться на трамваях и троллейбусах. На украинском языке звучат эти названия транспорта. Так, трамвай, троллейбус. Запомните, ребята, а домашнее задание – это выучить слова, которые вы видите перед собой. Это те слова, которые мы с вами уже проговаривали. Колядка, Щедривка, Новый Рик, Резд Христовы. Пожалуйста, все эти слова вы увидите на страницах 47, 48 и 49. Будьте внимательны, прочитайте все еще раз, повторите, если тяжело. Прослушайте еще раз видео. Всего вам хорошего.